Видно? Тимуш, я в номер сейчас приду, хорошо? Такая у нас терраса. Невероятное ощущение сидеть, смотреть на Альпы, на озеро Кома, пить свой утренний капучино и просто быть в моменте здесь и сейчас, зная, что существует только настоящее мгновение здесь и сейчас.
пить свой утренний капучино и просто быть в моменте здесь и сейчас. Зная, что существует только настоящее мгновение.